Абсолютно точно! Ага, есть! Ах, боже ж мой. А вы все равно банкрот. Крутите барабан. Будете вращать барабан, назовите слово сразу. Будете барабан вращать? Будете крутить барабан. Что будете крутить? Назовете слово целиком. Ну, вращайте барабан. Вращайте барабан. Вращайте, пожалуйста, барабан. Батюшки мои, что творится, что делается? Это близко даже ничего подобного. Откройте нам букву А. Откройте букву Б. Откройте букву Д. Откройте букву Г. Откройте букву И. Откройте букву Ж. Откройте букву К. Откройте букву Л. Откройте букву М. Откройте мягкий знак. Откройте нам букву Н. Откройте букву О. Откройте букву П. Откройте нам букву Р. Откройте букву С. Откройте нам букву Т. Откройте букву У. Откройте букву В. Откройте букву Я. Букву назовите. Давайте, назовите букву. Давайте. Деньги в студию. Добрый вечер, здравствуйте, уважаемые дамы и господа. В эфире капитал-шоу «Поле чудес». Есть! Есть! Финал! Хорошо. И перед нами победитель! И вы абсолютно правы! К сожалению, не угадали. Какую букву вам открыть? Вы какую шкатулку выбираете? Крутите барабан. Левую, правую, какую вам шкатулку-то? Что? Другое дело совершенно. Гениально. Господи мой. Вы издеваетесь, что ли? Кто ж будет спорить с этим? Мама дорогая, да что же это происходит? Ну, слава богу, наконец-то. Ну вот. Ой. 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 От молодец. Просто замечательно. Угу. Я поражен. Я с ума сейчас сойду, честное слово. Ой. Замечательно. Зря я вообще сегодня сюда пришел. Минута пошла. На этом мы прощаемся с вами ровно на 1 неделю. Нет, неверно. Неверно. Но зато в скрижалях «Поле чудес» вы навсегда остаетесь победителем. Ну как же? Ну конечно. 1000 очков. Буква 250 очков. Буква 350 очков. 400 очков. Буква 450. 500 очков, буква 550 очков, 600 очков, буква 700 очков, буква 750 очков, 800 очков, буква 850 очков, буква. Откройте, пожалуйста, буквы, если они есть. Откройте! Ой! Откройте! Откройте нам! Откройте! Откройте! Открыть немедленно! Открыть! Первая тройка! Студию! Я разрешаю вам открыть любые 3. Я разрешаю вам открыть любые 4. Я разрешаю вам открыть любые 5. Я разрешаю вам открыть любые 6. Я разрешаю вам открыть любые 7. Сектор плюс на барабане. Имеете право открыть любую букву. Сектор плюс на барабане. Можете открыть любую букву в этом слове. Какую? Сектор приз. Слово, которое вы должны отгадать обязательно. Супер игра. Такой буквы нет. Такой буквы здесь нет. Точно! 3-я тройка. 3 правильно угаданные буквы дают вам право на 2 шкатулки. 2 шкатулки в студию. У вас 0. Все ваши очки умножаются на 2. Сектор призовой, можете назвать букву. Увы и ах. В эфире капитал-шоу «Поле чудес». Вот слово, которое вы должны отгадать обязательно. Вот слово, которое вы должны отгадать обязательно. Вот, видал? Впрочем, это абсолютно ваше решение. Все, минута вышла. 2-я тройка. Вы победитель. Эти аплодисменты вам. Вы выиграли супер игру, и в качестве суперприза вы получаете... Вы выиграли супер игру. Эти аплодисменты вам. Вот задание на финальный тур. Вот задание на суперигру. Вот задание на 1-й тур. Вот задание на 2-й тур. Вот задание на 3-й тур.